Доброго дня, шановні друзі, я вас вітаю в програмі «Зелена планета». І Знову ми відкриваємо для себе світ здоров'я і краси робимо це разом із директором мережі «Фітоаптек» Світ Здоров'я Мариною Ветерівною Сущенко. Доброго дня. День. Марина Віталіна, зважуючи на те, які сьогодні перед нами стоять продукти, можемо сказати нашим глядачам, що будемо говорити про мед і продукти апітерапії. Отже, ну, говорити про цілющі властивості меду, я думаю. Всі це розуміють, всі це знають, це загальновідоме, що мед він не тільки смачний, він ще й корисний, треба тільки вміти його правильно вибрати і вживати ну, помірно, так як і всі продукти, мед має свої побічні, так би мовити, ефекти. Що стосується продуктів апітерапії, то, на жаль, далеко не всі знають, як їх можна вживати, чи можна вживати взагалі, а дехто навіть і не знає, що вони такі є. Ладно. Вот же починатый, мы будем обсуждать такие несколько слив про мед, а потом уже и про те продукты, которые можем сегодня представить. Да, конечно. Про мед просто много внимания не хотелось уделять. Хотелось просто напомнить, может, некоторые правила по поводу меда. То, что, во-первых, мы мед не, не кладем в горячие, в кипящие при высоких температурах mm -hmm. чай молоко то есть вообще в идеале его лучше даже не класть ложечку в чай а лучше наоборот рас рассосать во рту особенно со слюной мы как бы будем касаться потом mm -hmm. и и продуктов что это самый идеальный путь для того чтобы мед поступил к нам в организм он был для нас не только как подсоложивать чая но он также у нас будет для того, чтобы еще и отдал нам свои полезные микроэлементы. Потом плюс, mm -hmm. если немножко затронуть такую тему, может, не, мно, не многие знают, чем светлее мед, тем раньше его можно начинать давать детям. То есть детям меда, которые вот акациевый, майский, это дается начиная с маленького, с младшего возраста. Более концентрированный, более темный, самый темный у нас гречишный мед, гречаный, он уже дается, он максимальный по своему составу витаминно-минеральному, и он mm -hmm. уже дается, например, или очень ослабленным, или пожилым людям это самый идеальный вариант, самый идеальный мед. Это то, что касается так меда немного отступить. И плюс еще хотелось бы просто поговорить, очень опять-таки немногие знают о том, что есть замечательные продукты, которые делают точно так же пчелы и дарят нам, но мы не очень не знаем, не, знаем, как да, это не очень активно этим пользуемся. Марина Витальевна, прежде чем мы все-таки перейдем вот непосредственно к этим продуктам, мне бы хотелось бы еще буквально одно предложение. Мед, насколько я знаю, еще кроме всего прочего, и продукт, это вот к тому, насколько осторожно нужно быть с медом, что продукт, который может выступать и аллергеном, потому как его собирают пчелы с разных растений. И пыльцу собирают с разных растений. И, собственно, не, не столько сам мед, как вот пыльца тех растений, которые становятся базой для будущего меда, она может быть аллергеном? Аллергеном она может быть. Есть люди, которые аллергии. Но тут иногда чуть-чуть некоторые заблуждаются. Кажется, что если вы, например, аллергик, когда активно идет фаза рост цветов, активно все пчихают, то кажется, что тогда как раз на ту же самую цветочную пыльцу будет аллергия. Если на саму чистую цветочную пыльцу, то, конечно, мы иногда mm -hmm. даже сами даже не особо не аллергичные люди, но вдыхаем запах какого-то цветка, а потом начинаем пчихать. Пчелы, чем их главное как бы особенность, то, что они вот эту цветочную пыльцу, они ее обрабатывают своими ферментами дополнительными, за счет того, что там получается очень усиленная ферментизация, вот этот аллергический компонент он уже распадается, поэтому как раз на цветочную пыльцу надо смотреть. Mm -hmm. Конечно же, есть такие люди, у которых может быть аллергия, но их намного меньше, чем те, которые просто вот аллергические на определенные виды. Поэтому вот и начать хотела же цветочные пыльцы, она бывает разная. Mm -hmm. Вот как бы один из вариантов взялась разного, зернышки у нее получаются разного цвета за счет того, что они собраны пчелами из разных растений из разных цветков и совершенно абсолютно будут абсолютно разного цвета если там больше подсолнечникового например у нас больше всего встречается да, то они будут более яркие такие оранжевые вплоть до зеленых которые получаются если это из собираются из клевера mm -hmm. и сразу же если сочная пыльца еще есть замечательный продукт, который называется перга. Это тоже идет продукт, он тоже вот открытый, можно его будет потом насыпать, показать. Это перга, или по-другому еще называется пчелиный хлеб. Это основа, то, чем наши пчелы питаются, и питаются они в течение всего года. Их составляет, это их основной белковый рацион, белковое как раз их основное питание. Что сюда входит? Здесь получается та же самая цветочная пыльца, которую они складывают пчелы. Плюс потом они к этой цветочной пыльце сами формируют такой медово-ферментный коктейль, которым заливают вот эти соты, и плюс потом уже идет процесс молочного брожения. Чем и кому хороша перга и та же цветочная пыльца? Во-первых, это шикарный витамино-минеральный комплекс по составу, по количеству микроэлементов, с ними не сравнится абсолютно никто. Если та же, особенно перга, чем хороша, это получается пыльца, плюс еще ферментные препараты. То есть, mm -hmm. опять-таки, если вы недавно пили или пьете антибиотики, потом нужно восстановить дисбактериоз или, в принципе, страдаете проблемой, начиная там с детского возраста, то как раз пергу, курсы перги обязательно нужно пропивать, и обязательно их нужно пропивать как раз для восстановления работы желудочно-кишечного тракта, для восстановления вот этого биоциноза нашего кишечника. Это самый первый продукт. Плюс еще у перги, так же как у всех медовой продукции, большое обширное количество свойств, мы просто, наверное, за всю передачу не можем их перечислить. Если, например, говорить о том же повышенном давлении, то та же перга и та же цветочная пыльца. Если у вас повышенное давление, вы хотите его понизить, вы тогда его пьете утром обязательно натощак за 30 минут до еды, и вы его не глотаете целиком, а обязательно рассасываете его под, под mm -hmm. языком, чтобы оно плавно у вас растворилось. Если наоборот, вам надо повысить давление, если вы гипотоник, тогда вы принимаете ту же самую Пыльцу вы ее принимаете только после, ну, минут через 30, через час, чтобы не на голодный желудок. И Иногда надо просто подобрать, может, чуть-чуть какие-то дозировки. дозировки. Начиная с детского возраста она пьется. И перга она уже как бы готова рассасывать, она уже как бы сама, сама с медом, уже пчелы нам все смешали, все сделали, приготовили и себе и нам заодно. Mm -hmm. А та же цветочная пыльца, очень хорошо ее детям просто добавлять и разбавлять вместе с медом, или даже взять эту ложечку, намочить в медик. Потом цветочную пыльцу, она так красивым ежиком вокруг всегда осыпается, и с удовольствием дети ее едят. И в принципе, ее еще очень хорошо, детям говорят, что это как, как жвачка, чтобы они плавно ее медленно рассасывали это именно вот самое одно из важных. Так, большой спектр, очень большой, это и антибактериальный очень большой эффект у той же самой продукции, и точно так же и противомикробные, и иммуномодулирующие свойства. Но главное вот именно их отличие, что это самый большой витаминно-минеральный получается комплекс, набор самый максимальный. Я вот тоже держу в руках сейчас эту баночку и читаю, что регулярное вживание пурги покращивает сон, это эмоциональный стан, предвысший життевый тонус, та процессдатность. Это тоже очень важная позиция, особенно у нас в нашем сегодняшнем нервном дне. То мне кажется, что это тоже. Точно Я... так же идет для поддержки да. для поддержки зрения да. очень хороший, кстати, комплекс и хорошие результаты. У нас люди приходят, вот кто пропивал курсами и мы потом коснемся уже, когда других препаратов есть комплексы, когда пропиваются они вместе с пергой и дают уже определенные результаты и друг с уже добавляются. Второе, что вот... А сейчас, извините, а пропивать комплексом сколько? Ну, если, например, говорить... Что считается точное, Там по заболеваниям абсолютно разные да. комплексы. Если мы ее пьем как витамино минеральный просто вот поддержать себя в осенне-зимний период, то достаточно где-то пропивать месяц, недели-две делать перерыв и потом продолжать дальше. Если вы уже пьете комплекс, mm -hmm. мы уже потом вот если коснемся тех же самых новообразований, тех же самых мастопатий или там мужских различных проблем, то соответственно там пьются комплексы, которые включают в себя пергу, они уже пропиваются mm -hmm. по 3-4 месяца подряд, то есть надо уже смотреть смотреть, подобрать и как что с чем идет. Mm -hmm. Следующее на что на чем хотелось бы остановить внимание, это маточки на молочко. В основном она бывает двух видов. Это вот или адсорбированная вот пакетик с внутри, это более такой там mm -hmm. 10 -ное. или сложно. Как порошок, да? Да, оно идет yeah. как порошок, оно yeah. на основе лактозы идет. Okay, или идет okay. вот тоже маточное молочко, но оно идет чисто. Это идет ли маточное молочко, оно получено путем замораживания. Его Маточки на молочко э, вообще по своему набору, по своему составу, особенно аминокислотному, оно содержит абсолютно все аминокислоты, усваивается на все 100%, как вы его успеваете пить. И плюс еще ко всему, чем они хороши, маточки на молочко по набору, оно и радио Вот сейчас по последним статистике я почитала. Раньше больше всего маточки на молочка лидеры по потреблению маточки на молочка все время были странные. Азии, особенно Южная Корея и Китай, последнее время за последние годы лидеры мировые по употреблению э, лидерство заняла Япония. Почему? Потому что после их аварии, после взрыва на Фукусиме, э, вошла уже государственная государственная программа и детям, школьникам, оно хорошее радиопротекторными большими свойствами обладает, и школьникам в эту государственную программу обязательно в рацион ввели, я понимаю, что им просто в школах, когда кормят, обязательно добавляют тоже, да, то есть это у них вот сейчас они вышли на первое место. Опять-таки витаминно-минеральный очень большой комплекс, обязательно ослабленным, особенно если послеоперационные, после хирургических и вообще таких вя вялым людям обязательно восстановить для тонуса для тех же самых спортсменов, детям часто болеющим, если мы будем говорить про показания. Плюс, если мы там уже будем его употреблять, если для мужчин, то это идет тоже как как природная виагра. Обязательно маточки на молочко должно быть в комплексе входить, и оно там пропивается определенными курсами. Маточки на молочку, матка самопчелиная на маточке на молочке вырастает. Его, если взять там, кто его производит, водят в воде, да, то, то на э, молодые только пчелы в течение первых, я, там 10 дневные пчелы из своих вот этих из желез выделяют вот такую как бы такую субстанцию, потом которую высушивают там при очень низких температурах и получается маточки на молочко в чистом виде. Оно вот как бы не, не хранится. Иногда, mm -hmm. если хранится, оно еще по-другому называется королевское желе. Его используют, мешают на пасеках сразу, если в течение двух часов его перемешать с медом. То вот тогда оно уже хранится, тогда его можно использовать так. А так вот получается есть или метод адсорбции для того, чтобы сохранить максимально витаминно-минеральные комплексы. Адсорбции обычно это молочко принимают как более профилактическое. Или вот это, которое вот в бутылочках мы показывали, это высушенное при очень низкой температуре, оно уже идет, получается, максимальная концентрация и максимальное там количество уже полезных свойств, даже по сравнению с чистым просто только что добытым. Получается, маточки на молочко пчелы маленькие личинки кушают только три дня. А матку кормят все время маточки молочком. Поэтому пчелы mm -hmm. живут у нас в основном месяц-45 дней, а матка живет намного дольше там в течение нескольких лет, пчелиная. Mm -hmm. Поэтому, вот как раз, маточки на молочко и есть это источник долголетия. Если кто хочет, mm -hmm. кто хочет в этом направлении себя развивать, то как раз маточки на молочко обязательно должно быть в рационе, в пищевом вот я держу в руках молочко трутня. Да, интересно, вот Маточки интересно. на молочку, мне понятно. Это мы знакомы. Молочко да, трутневое, а вот, сравнительно новое. Молоко, а на него обратили да. внимание буквально там в последние, может, 30 лет, получают его путем измельчения только молодых трутней, семидневных путем измельчения. И соответственно, они такие как бы все в соку, молодые. И, соответственно, это у них большое количество. Чем он отличается, если мы скажем, по составу. Там просто поросочек Порош... идет. Да, поросочек миленький идет. Там тоже оно высушенное, концентрированное. концентрировано. Это у, в трутневом молочке или трутневый гемогенат, его по-разному еще называют. Э, в нем максимальное количество содержится содержащих всех веществ. То есть, это натуральный восстановитель гормонального фона в организме. Точно так же его, опять-таки, вот, как я говорила, вместе с той же пергой, вместе комплексами принимаются мужчинам и женщинам, если бесплодие и маленькое, слабое вероятность зачатия. Точно так же пропиваются комплексы. Трутневое молочко пропивается как раз как натуральная виагра. Обязательно говорят, что ну, пасечники давно знали, просто они как бы хранили, в секрете, поэтому очень часто у тех самых mm -hmm. пасечников были большие семьи, большое количество детей что они просто вот не хотели очень многие годы делиться поэтому вот как раз трудневое молочко опять-таки восстанавливает и гормональный фон и нормализует и и плюс еще ко всему нормализует работу эндокринной системы и даже mm -hmm. сейчас очень к сожалению такая не очень хорошая ситуация у нас со щитовидками у многих Поэтому как раз для того, чтобы нормализовать эндокринную систему, для того, чтобы рассасывать те же самые новообразования, есть уже люди, которые пропивали, которые знают, тот же самый зуб регулирует нормальную выработку всех гормонов, как раз именно вот трутневое молочко. Его можно, опять-таки, как все медовые продукции, и ее можно чередовать. Если есть вот такой препарат следующий, который идет, ларенол, там в комплексе как раз и входит как раз вот трутневое молочко тоже порошочком идет плюс еще идет по составу входит уже маточки на молочко то есть идет уже комплекс и плюс mm -hmm. еще он там добавлен иногда в них добавляют там определенные травы которые просто усиливают эффект тот же самый аир и как бы такой же идет витаминно минеральный и полезный коктейль то есть, опять-таки, при всех, при всех женских проблемах, при мужских, те, те же самые все простатиты, аденомы, любые проблемы с мочеполовой системой, те же самые циститы, это как раз вот препараты, комплекс, который основной идет для этого. А, Марина Витальевна, скажите, пожалуйста, а э, вот ну, скажем, человек, который послушал нашу программу и хочет э, что-то для себя приобрести, нужна ли ему дополнительная консультация врача? Или это те продукты, которые ну, в наших лучших традициях можно самому себе назначить. У нас так очень многие любят делать. Консультация врача, в принципе, может быть, конечно же. И можно ее пройти, для чего опять-таки сдать тот же самый анализ. Ты, хотя бы там элементарные какие-то анализы или даже самые гормональные mm. анализы. И, наверное, будет правильнее сдать, посмотреть, какие были результаты, пропить какой-то определенный комплекс. Опять-таки, если мы его пьем с лечебной целью, надо просто проконсультироваться и пьется просто другие дозировки, и определенное mm. количество времени нужно регулировать, и сдать уже потом после, для того, чтобы увидеть результат. Сравнение Поэтому в этом да. отношении даже может не настолько просто, ну, чтобы врач вам подсказал, какие непосредственно вам анализы было бы. И хорошо ждать, чтобы вы видели, mm -hmm. видели этот результат. И поэтому можно пробивать в любом случае, консультироваться. Mm -hmm. Уже дело индивидуальное. Следующее ⁇ это, опять-таки, медовые да, сумищи, которые идут просто на основе меда. И точно так же их очень выделить, много, просто да. один. Да, оно как мёд, просто... мед, просто, как и есть мед на основе меда, просто плюс добавлено. Если вот это называется полисан, здесь добавлена получается ну, да. цветочная Меду пыльца. Посумишь. Да, здесь добавлена цветочная пыльца, плюс маточки на молочку и на основе меда. Просто то есть, если дети там ваши те же самые не хотят пить там какие-то порошочки, им это непривычно, не хотят пить таблетки порошочки, то как раз это мед, но плюс еще мед будет. Максимально, максимально, mm -hmm. поле, максимально полезный и максимально витаминизированный. Поэтому каждый раз о том, как мы идем в аптеку для того, чтобы купить какие-нибудь себе химические витамины, потому что нам кажется, что наши дети слабые и хилые, как раз можно и подумать о том, что здесь уже натуральный витаминно-минеральный комплекс готовы, намного да. больше. То есть по составу, я даже там смотрела очень интересные таблицы, по составу угу. сравнительная характеристика витаминных комплексов и вот таких составов медовых или медовых смесей, там не идет ни в какое сравнение. Медовые смеси опережают намного. Тем более, это сделано, во-первых, природой. И самое главное, что пчелы добавляют туда вот эти свои определенные ферменты. Эти ферменты нам нужны mm -hmm. как раз для того, чтобы это все максимально усвоилось. То, что мы можем выпить ту же самую витаминную таблетку. Но она у нас не особо усвоится, потому что ферментная система очень плохо работает mm -hmm. в силу наших продуктов питания и всего остального. Да, поэтому mm -hmm. здесь оно уже усвоится, оно уже в такой форме, в которой. Усваивается на 100%, в отличие от э, тех же самых э, таблеток, каких-нибудь витаминных или других комплексов. Знаете, я подумала о том, что детям же действительно очень важно, чтобы то, что они употребляют, даже в качестве лекарства, чтобы это выглядело как-то так, ну, привлекательно достаточно, чтобы вкусненько, чтобы было, вкусненько да? было, чтобы... Даже, наверное, какие-то, ну, как бабушки там маму говорят, ну, вот эта вот ложечка, это за папу, это за маму, это за бабушку, ну, и так далее. Какой-то элемент игры, чтобы присутствовал. И, наверное, именно продукты на основе меда, это то, что... Как раз то, такое, что это, может отлично помогать в этом. Да. да, тем более мы, когда думаем, то есть не только восстанавливает и не только питает витаминно минеральные комплексы, плюс еще восстанавливается mm -hmm. работа желудочно-кишечного тракта, проблемы с какими-то или расстройствами, или поносами, mm -hmm. то есть комплекс улаживается, точно так же поддержка того же самого зрения и всего остального. И еще вот такой интересный, пчелы нам помогают не только, когда мы... Когда они живут и работают на нас, ну и плюс даже когда они умирают, когда они уже мрут, уже называется э, сбор, который делают, это идет пчелиный подмор. Есть он просто э, да, собира, это... собирают, э, настаивают его, и он очень хоро, хорошее у него целебные свойство. Но я уже, уже взяла готовый, не хотела пугать, взяла уже готовый сделанный экстракт. Э, Пчелиного подмора. Для чего, для чего, для каких целей его нужно принимать и для чего он нужен? У, пчели, в, у пчелы, мы знаем, что большое количество пчелиного яда, да? который угу. соответственно входит в состав тех же самых различного количества там, и крема, которые суставные мы используем на основе пчелиного яда. Плюс еще, для чего вообще и кому показан тот же самый пчелиный подмор. Он нужен и его нужно пить особенно в возрасте для разжижения крови. То есть, опять-таки, очень часто mm -hmm. встречающаяся проблема при варикозном расширении вен, при определенных проблемах, которые у нас есть сердечно-сосудистых. То есть при всех этих комплексах, особенно вот таких больше такой возрастной направленности, сердечно-сосудистой и венозной направленности, нужно очень хорошо пить пчелиный подмор, и для того, чтобы хорошо себя уверенно чувствовать. Ну да, действительно, врачи рекомендуют, особенно когда человек перешагивает 40-летний рубеж, вот есть там целый ряд препаратов, не буду их называть, которые рекомендованы буквально к ежедневному употреблению, но это таблетки. И опять-таки с большим количеством тех же самых побочных эффектов можно обратиться к той же самой природе, к тем же самым пчелам, которым mm -hmm. большое спасибо, они трудятся, мы их продуктами пользуемся, да. и как раз получить результат. Ну, вот еще такой продукт у нас, Это есть, о котором да, о котором много слышали, много говорится. Тоже продукт, который на самом деле... Э какой-то, ну, чуть ли не панацеей считают прополис, и вот у нас вот в таком виде, такого шарика хотелось бы немножко о нем поподробнее, потому что действительно это прополис это практически какая-то легенда легенда буквально. так и так и есть Пчелиная. легенда пчелы ее собирают получается со смоленистых частей этих же самых растений то есть из ствола из корней очень много есть продуктов которые на основе того же самого прополиса mm -hmm. но мы может более подробно там в следующей же передаче рассмотрим и что есть прополис очень хорошо, кстати, вот есть прополис, еще о чем мы не говорили, медовая. Есть прополис, есть еще пчелиный воск, который используется не только для свечей, но есть замечательное средство на основе прополиса, на, на основе пчелиного воска, делают очень замечательную мазь. Там берется восковая mm -hmm. мазь, берется э, стакан э, хорошего масла, только не рафинированного хорошего, до, домашнего, натурального, мы уже говорили когда-то mm -hmm. о маслах, э, 250 грамм, берется кусочек воска где-то около 25 грамм. Все это закипает масло, настаивается, потом вот опусти, закипает, потом вот туда этот воск ломаете, добавляете эти 25 миллиграмм воска, и потом нужно добавить, только очень резко надо будет мешать и иногда и снимать, добавляется в крутую сваренный желток, обязательно домашнего яйца, и обязательно только нужно опять-таки или просить, или у знакомых, или на рынке, чтобы это яйцо не было в холодильнике, то есть оно ее ну, да очень, да, в крутую, ну, 10-12 минут его проварить, и потом уже вы измельчаете этот желток, и вот это, когда уже оно практически все закипает, вы в эту в смесь, готовое, добавляете угу. по чуть-чуть туда, добавляете, получается, этот желточек измельчаете, плюс еще можно в идеале туда добавить того же самого прополиса, тогда ваша У -у -у. эта восковая мазь будет еще концентрированнее, еще лучше. Для чего она нужна и вообще как ее хранить, ее до в хорошей какой-то простерилизовать баночку, сложить, закрыть плотной крышечкой, до 10 месяцев вы можете сами ее хранить в холодильнике, ее довольно-таки много получается на стакан, поэтому использовать ее куда-куда, куда только надо. То есть, опять-таки, и суставы, да, и вены, сказать, куда, любые, любые порезы, любые не заживающие очень долго и трофические язвы, те же самые герпесные высыпания проявления, псориатические проявления. Получается, это и сравнительно недорогой способ, но плюс угу. еще довольно-таки эффективный. Опять-таки, если болит где-то какие-то компрессики вы этой мазью сделали. Плюс еще можно делать точно так же, если хронический гайморит, Делать ватные турунды и несколько раз в день просто себе в этот там, носовой проход, mm -hmm. да, закладывать вот эти, вот эту мазь. Обязательно ее очень хорошо использовать, если, например, заболело, заболело горло, вот Пришли, ноги, промочили, пришли домой. Буквально опять-таки на ватный спонжик, немного мази или как кому удобно. Протерли небо, обработали, просонировали себе ротовую полость и точно так же используете. Это то, что можно сделать в домашних условиях и в принципе, оно делается очень легко. Я дякую вам за нашу сегодняшнюю зустріч. Я дякую. За такі рецепти, за підказку, тому що насправді пройшов час, коли треба додатково і більш ретельно потурбуватися про своє здоров'я, адже справжніх холодів ще не було. Вони ще попереду, і варто ми ще маємо час підготуватися, підготувати свою родину, своїх дітей для того, щоб зиму ми пережили спокійно, без зайвих витрат на ліки, без хвилювання про температуру, хворобу і все таке інше. Отже, у нас сьогодні в гостях була директор мережі Фітоаптек Світ Здоров'я Марина Віталійна Сущенко. Ми говорили про мед і продукти апітерапії. Наступного разу продовжимо цю тему. Дякую вам за те, що були разом з нами. Хай щастить в ефірі. Побачимось.